Друзья, вы на канале Иная Реальность. И с вами я, Иная. И мы всегда получаем то, чего желаем. А сегодня мы с вами раскрываем энергию числа 8, как код Вселенной, как энергию, которая пронизывает собой все наши энергоструктуры, как энергию, которая управляет материей. Мы посмотрим, чем управляет, как это происходит. Мы посмотрим, как проявляется эта энергия на уровне тела, эмоций, на уровне наших мыслей, какие дары и таланты несет нам эта энергия. И также сегодня мы рассмотрим с вами энергетику мастер числа 3 восьмерки, 888, потому что повторяющиеся восьмерки — это не только усиление энергии, но и также квантовый уровень этой энергии. И он пониматься должен совершенно отдельно, и особо нужно уделить внимание, когда восьмерка повторяется. Если у вас число рождения 8, месяц рождения 8, есть восьмерки просто в дате рождения, в годе, если сумма всех чисел вашего рождения 8, если вам просто часто встречается число 8, если вы знаете свою матрицу судьбы, и у вас там есть 8-й код, который что-то символизирует, карму рода, вашу задачу на воплощение, допустим, ваш талант, ваш дар, ваше соединение с противоположным полом. Возможно, восьмерка у вас в матрице на деньги стоит. Это может быть и денежный вход, и карма денег. В любом случае, тогда это видео будет очень полезно для вас. Ну и также, если просто вы житель планеты Земля, и вы проживаете в любом случае эту энергию на своем уровне. Сейчас у нас первое число 8-го месяца, мы входим в энергию восьмерки. Перед нами врата 0808, врата Льва. И все без исключения люди на планете Земля будут проходить врата Льва, поэтому нам полезно сонастроиться с этой энергией, чтобы максимально осознать себя в новом качестве, потому что Лев настроит нас на победу, на прорыв, на практическое применение навыков, стимулирует нас к действию, к воплощению нашей мечты в материю. И я думаю, что это видео будет полезно абсолютно любому путнику, который желает самореализацию свою открыть, служение, предназначение свое осознать. Ну и также мы будем углубляться в энергию 8-го аркана Таро. Кстати, снято видео на моем канале в плейлисте «Значение аркана Таро», вы можете найти его, и вы сможете осознать, может быть, над чем-то вам нужно поработать, чтобы эту энергию проявлять в плюсе. К тому же нам эта энергия необходима для того, чтобы открыть потенциал 8-го энергоцентра. Как известно, у нас чакр много, их не 7, их больше. И учителя ведут нас, они дают нам знания. И постепенно, вот сейчас, проходя врата 0808, мы будем осознавать свою 8-ю чакру, где она находится, за что отвечает и так далее. Завтра выйдет видео на канале Иная Реальность, где вы сможете узнать очень подробно и прожить прямо всем своим телом и сознанием энергетику 8-й чакры. Учителя открывают нам тайники познаний, потому что время пришло, пора объединяться с опытом своей души, с силой со своей, с ресурсом своим, с дарами и талантами по роду. Пришла пора осознавать, кто мы,
зачем мы сюда пришли и куда мы идем. Вот такая у нас идет сейчас энергия. Поэтому я вас всех приглашаю осознанно проходить врата 0808. Приглашаю вас принять участие в коллективной медитации, которая пройдет 7 числа в нашей закрытой группе. Это будет жреческая практика, трансовое погружение, медитация карма 0. Приглашаю, кому резонирует. Под этим видео вы найдете ссылочку и, пожалуйста, пишите в личку. Я вас добавлю в закрытую группу. К тому же эта медитация у вас останется навсегда в свободном доступе. Вы сможете ее повторять столько раз, сколько вам будет необходимо, для того, чтобы каждый раз достигать все большей глубины обнуления и соединения со своей силой. Для тех, кто на моем канале недавно, хочу сказать, что наши жреческие практики сейчас уже проходят в 2 вариантах. У нас образовался поток новых родственных душ, и опытные перешли на 2-ю орбиту. Поэтому сейчас у нас работает 2 орбиты. Первая орбита проходит практики по низшему зодиаку, по звездным вратам низшего зодиака. И 2-я орбита проходит практики по звездным вратам высшего зодиака. Поэтому у нас все здесь так получается интересно. Коллективные практики, где старички соединяются с малышами периодически, потом проводят их отдельно. Ну, в общем, интересно мы сейчас работаем. Поразительно, как синхронистично нас ведут. Очень легко работать в потоке наших учителей и кураторов. А самое главное, что каждый из вас открывает свой собственный поток, свой собственный канал. Я не привязываю никого к своему потоку, к своему каналу. Моя миссия здесь — открывать ваши дары и таланты. Поэтому ваша собственная личная реализация превыше всего. Итак, что еще мы возьмем? Давайте возьмем еще вот эту колоду. Что еще вам сказать, мои дорогие РД? Энергетика числа 8 очень интересная энергия. Она символизирует полноту опыта. То есть представьте себе, что душа пришла на планету Земля постигать разнообразные сценарии, абсолютно разные опыты, да? И чем более разные и разнообразные, тем лучше. Вот опытные души, старые назовем, да, души на планете Земля, они уже кем только не были, да, какие только опыты не прошли и не прожили. И вот у них часто в матрице есть 8. Это для чего? Это зачем? Это не для того, чтобы сказать, что у вас много ошибок, у вас много кармы, тяжелая карма. Не обязательно. 8 дается для того, чтобы развить у вас дар, талант анализировать, осознавать и делать правильные выводы из того опыта души, который у вас есть. 8 дается вам для того, чтобы вы сублимировали, аннигилировали ваш опыт, очистили его от империла и перевели его на качественно новый уровень. Для того, чтобы вы обрели мудрость, равновесие, дар созерцать. Для того, чтобы вы открыли сверхспособности, работу во временных полях, осознали парадоксы времени, временные спирали. Для того, чтобы вы получили коды доступа к библиотекам допотопных цивилизаций, ваших учителей и так далее. Поэтому код 8 вам даст возможность
соединить все опыты воедино и перевести их, самое главное, на новый уровень, да, и не повторять уже старое, пройденное, да, а идти в новое. То есть восьмерка дает нам такую возможность. Но она нас не пускает идти в новое в то же время, да, у кого она, допустим, не отработанное качество восьмого аркана, она нас как бы постоянно заворачивает. Вот как восьмерка чертится как знак бесконечности, так человек бесконечно будет повторять свой опыт, пока он не извлечет какую-то квинтэссенцию этого опыта и не обратит его в мудрость. Вот такая приблизительная история. Так, тотемчик, наверное, тоже возьму. Энергетика восьмого аркана в тотеме, да, интересно какая. Не восьмого аркана, мы сегодня просто число 8, да, число 8. Число 8 как энергия, да. Так, ну что, в общем-то, наверное, все. Если что, то я буду... Нет, наверное, еще возьму психологическую колоду, поскольку мы рассматриваем код восьмерки еще и как чувственное восприятие, да, на уровне тела, на уровне эмоций, мыслей. Посмотрим, что пойдет из потока. Ну вот приблизительно так. Итак, ставьте ваши лайки, подписывайтесь на канал «Иная реальность». Канал только для практиков, для путников, для старых душ. Здесь нет развлекательного контента, который набирает хайпы, подписчиков. Здесь только для думающих людей. Поэтому выбирайте, насколько вам резонирует такой канал, такая информация. И мы полетели. Сначала я вам считаю информацию с потока, что идет при предварительной, да, считке, а потом мы пойдем дальше. Итак, идет у нас энергетика руны Лагус. Лагус и Эйвас. Древо миров. Обратите внимание, что здесь восьмерка, она символизирует собой такую чувственную, интуитивную связь с опытом всех воплощений, всех цивилизаций, потому что древо миров, да, это колоссальный опыт разных миров, разных опытов, разных цивилизаций. Эйвас — это библиотека знаний. И Лагус — это как носитель, да, носитель этих знаний. Это некое пространство, в котором все это сохраняется. И вот сонастроиться с этим пространством мы можем при помощи наработки интуиции, чувственного восприятия мира, открытия своих парапсихологических способностей, умение доверять тому, что вы чувствуете внутри. Здесь есть, правда, информация о неком ступоре, который есть у каждого человека, когда, знаете, мы начинаем получать информацию из других миров, и она кажется нам странной, потусторонней. Она никак не коррелируется с нашим жизненным опытом, точнее, с теми данными, которые цивилизация имеет на настоящий момент. И вот здесь умение взвешивать, анализировать, соизмерять и уметь взвешенно относиться к информации. Не, знаете как? Не превратиться в шизотерика, не принимать все за чистую монету. Это умение работать в пространстве зыбкой, такая зыбкая территория, астральный мир, где с одной стороны есть колоссальные знания, а с другой стороны здесь необходим навык развлечения этих знаний. Какая информация истинная, да, а какую надо подвергать сомнению. Ну, такой вот парадоксальная здесь идет информация, что с одной стороны наработка доверия, интуиция, с другой стороны и ментальность. Она не должна у вас хромать, должна быть
в этом такая умеренность. Что еще? Верховная жрица. Смотрите, к нам идет верховная жрица. Это опять-таки служительница культа предков. То есть восьмерка, восьмая энергия несет в себе опыт поколений, соединяет нас с традицией. И обратите внимание, опять женская, интуитивная, лунная энергия, да? Чувственное восприятие, ощущение правды через интуицию. То есть я доверяю, потому что я так чувствую. Да? Верховная жрица, умение, здесь баланс эмоций прежде всего. И внедуальное мышление, то есть спокойное отношение, вот как у восьмерки. Нет такого понятия, как добро или зло. Все это опыт. Да? Вот умение просто воспринимать, принимать, анализировать и не эмоционировать, потому что верховная жрица в минусе очень эмоциональна и очень нестабильна, а в плюсе наоборот, очень мудра и отрешена она не дает быстрых реакций, она дает отложенную реакцию. Она сначала анализирует, что она чувствует, да, но на первом месте все равно эмоция, чувство, потом анализ и потом вывод. Вот такая энергия идет. Тут, кстати, вторит верховной жрице у нас на обороте вот такой журавль. Абсолютно та же энергетика созерцания, анализа своих эмоций. Что я чувствую, да? И опять такая женская лунная история. Здесь у нас идет, кстати, как ни странно, на обороте кармическая справедливость. Сразу нам выпало такт, компромисс, дипломатичность. Взвесьте последствия своих поступков и поддерживайте хрупкое равновесие. Посмотрите, нам сразу идет такая подсказка и совет. То есть восьмерка – это про равновесие и баланс. И как в противовес этому здесь у нас идет карта The Queen of Bedlam, королева беспорядка. Вот чего не любит восьмерка, так это беспорядка. Восьмерка – это число порядка. Это ее любимое, наверное, слово – порядок. Вот. Поэтому порядок, трудолюбие, ответственность, пунктуальность – это то, что любит восьмерка. И когда она видит, что что-то не по правилам, не так, как надо, можно было бы это сделать проще, логичнее, экономичнее, да? Она все совершенствует до бесконечности, можно сказать. Она стремится к идеалу, можно так сказать, то есть идеальная пропорция. Она стремится воплотить божественную идею, божественный код воплотить на Земле и создать некую максимально идеальную, максимально комфортную жизнь для всех. В материи причем, в материи. Поэтому беспорядок – это совершенно не про восьмерку. Хотя не исключено, что восьмерка в минусе – это как раз беспорядок, это бесконечное опоздание, не держим обещания, нарушаем слово. Да? Вы поняли, уловили историю. А расширение сознания, восьмерка – это да. Это число, которое позволяет посмотреть на вещи шире. Кстати, не только шире. Истина, она в себя вбирает. Ну вот мы знаем, что у каждого своя правда, но истина одна. Здесь про это. Здесь умение вобрать в себя правду разных сторон и вынести абсолютно гармоничный вердикт, абсолютно мудрый, да, абсолютная мудрость. Это число правосудия. И вершить правосудие, вершить закон на земле могут те, у кого восьмерка в плюсе. И они должны обладать расширенным сознанием, то есть умением видеть все стороны, все грани. Да?
видеть, воспринимать и делать выводы. А здесь у нас на обороте дар уважения. Восьмерка любит занимать в обществе положение, в котором ее замечают, уважают и почитают. Восьмерка стремится занять значимые позиции в социуме. Восьмерка, кстати, это прекрасное число карьерного роста в плюсе. Карьерный рост в плюсе – это заслуженный карьерный рост. Это когда человек на своем месте. Он много учился, он много работал, и теперь его все уважают, чтят, почитают. Вот такое положение. Что еще здесь у нас идет? Вот такая мудрость идет. Первые шаги. Действуйте, доверьтесь интуиции. Ну, это в пандан вот как раз к руне Лагус, да, и к руне Эйвас, да, древо миров. Это как раз вот про это. То есть взвесьте все и действуйте. Но как? Доверьтесь интуиции. Вот здесь, знаете, восьмерка прекрасно сочетает в себе интуицию и логику. Это редкое сочетание для человека. Обычно есть перекосы, да? Либо логика, либо интуиция. Здесь нет отрицания, здесь нет конфликта. Здесь есть и действие, мужская энергетика, и интуиция, женская энергетика. И вот посмотрите, какое прекрасное послание «Первые шаги». Почему первые? Потому что восьмерка – это бесконечное получение нового опыта. Она стремится к расширению. Всегда учится, всегда идет вперед, всегда расширяется. Это в плюсе, да? Ну и в минусе мы уже поняли. Ходит по кругу, боится всего, да, и повторяет вот эти вот замечательные грабли. Это тоже любимое качество восьмерки. И после того, как грабли прилетели, она прекрасно понимает, что с ней это повторяется уже не первый раз происходит. И вопрос, ну почему, за что? То есть как-то вот все никак не понимает, да, почему и за что. Ну, мы полетели с вами к расшифровке. По-моему, она уже, правда, происходит, но тем не менее. У нас есть вопросы. Мы берем тотемчик. Тотемчик у нас тоже водный. Посмотрите, какой у нас икристый лосось. Посмотрите, какая здесь интересная водная энергия. То есть восьмерка – текучая энергия. Вот эта плавность, текучесть, перетекание. И знаете, вот эта метафора, что было раньше, да, яйцо или курица. Это бесконечное перерождение, да. Лосось рождает икринку, икринка рождает лосося. Представляете? Такая вот мистерия перерождения. Материя перерождается постоянно, да? Возобновляется, перетекает и передает опыт, что тоже очень важно. Кстати, для восьмерки очень важно последователей воспитать, да? Кому-то передать опыт. Вот это тоже интересная история. Ну что, первый вопрос – это энергия числа 8. Что это за энергия? Хагалас и Геба. Замечательная энергия, которая дает нам возможность оставить в нашей жизни только то, что соответствует коду любви, коду высших сфер, божественной любви, любви, которая вне концепций, вне человеческих каких-то пониманий и так далее. То есть она стремится к совершенной любви. Она отсекает все, что ею не является. Она стремится к балансу, гармонии, истине, высшим кодам мироздания. Она возобновляет саму себя, постоянно перерождается,
как уроборос, да, поглощая и возобновляя саму себя, как и вот этот замечательный лосось. Имеет в себе баланс мужского и женского, да, имеет гармонию всех сфер, что дает ей возможность для бесконечного перерождения. Ну а тут нам показывают 5 чаш. А вот она, кстати, королева юности, то есть бесконечно молодая, да, бесконечно юная. Смотрите, 7 терпения, связанная с рождением, перерождением, да. То есть она как бы самооплодотворяющая, саморождающая энергия. Здесь в ней такая самодостаточность, как гермафродитность такая есть. То есть саму себя оплодотворяет 8. По 8, кстати, многие люди обладают универсальными какими-то знаниями, универсальными навыками, очень плодовиты, очень много могут успеть за одну жизнь. Вот знаете, вот здесь такое ощущение, что в их жизни может произойти хагалас, обрыв какой-то прежних взаимосвязей, и они заново возрождаются. Вот недолго горюют, тут 5 чаш, да, какое-то сожаление о прошлом, они это отсекают и заново возрождаются еще с большей силой, еще с большей молодостью, еще с большей энергией, стремятся к совершенству, к любви, гармонию, еще с большей силой, еще с большей страстью. Дар свобода, понимаете? То есть, понимаете, не кармическая справедливость, не грех, не наказание за грехи, а освобождение. Это девиз 8. Я свободна. Так, король мечей как символ закона, интеллекта, управления своими эмоциями, чувствами, умение принимать непопулярные, но справедливые решения, умение быть строгим во благо, все во благо. Посмотрим, что здесь у нас. Дар исцеления. Представляете, что такое исцеление, да? 8 обладает даром исцеления. Но чтобы что-то исцелить, нам надо обязательно от чего-то отказаться. Мы приходим на прием к специалисту, к врачу, и он говорит, если вы хотите стать здоровым, исцелиться, вам нужно изменить ваш образ жизни, вам нужно отказаться от курения, от сидячего образа жизни, от вредных всевозможных привычек, от образа мышления. Вам нужно отказаться во имя блага, во имя вашего собственного здоровья. Вот так говорит нам 8. Освободись от зависимостей, освободись от всего, что делает тебя рабом. Встань с колен, исцелись, будь человеком. У тебя впереди еще очень большое будущее. Ты можешь многое создать, но на все это тебе нужны физические силы. Прекрасные целители получаются из 8, чувствуется это. Прекрасные учителя, прекрасные здесь по королю мечей, служители закона, врачи, учителя. Везде, где нужна пунктуальность, смелость, справедливость, гармония, баланс, точность, ответственность, скрупулезность. Дети солнца, внутренний ребенок, нежность, невинность, редкий дар. 8 это зрелые души, которые получили опыт в других мирах. Они могут чувствовать на Земле себя немножко, знаете, как сочетание ребенок-старичок. Вот такое мне хочется дать сочетание. То есть они мудрые, старенькие такие, и при этом дети. На Земле они могут казаться веселыми такими, достаточно юными, кстати, не стареющими, ни душой, ни телом.
Восьмеркам, кстати, легко дается аскеза. Они могут поддерживать себя в гармонии и балансе. И если восьмерка в плюсе, они не будут вываливаться из этого баланса, из этой гармонии. У них прекрасная воля, но в то же время им присуща любовь, оптимизм, детскость, счастливость какая-то, связь со своей интуицией, как у ребенка, умение легко идти в новое, постоянно двигаться, обучаться, развиваться. Любопытные натуры, чувствующие, что они здесь для какого-то великого дела, для большой миссии. И действительно, дети Солнца — это целый звездный десант, которые должны вспомнить себя, весь багаж своего опыта и применить на практике. Восьмерка любит практиковать, применять на практике свои знания. Это не теоретическая часть. И вот здесь они приходят, чтобы освободить весь мир от оков, сделать мир свободнее. Даже хочется сказать идеальнее. Но через Хагалас хочу сказать, что им присущи нотки революционеров. То есть, да, здесь большая любовь, но здесь и жесткость. Здесь умение, так сказать, отрезать, если нужно. И если нужно, то отрезать. Как ощущается энергия восьмерки в теле? У некоторых кармические долги по восьмерке выходят на физический план. И опять Геба в теле и Феху. Интересно. Значит, смотрите, пристрастие к тому, что насыщает. Вот здесь идет перебор в еде, особенно то, что радует, сладкое. Тут немножко не по теме тела, но скажу все равно, что очень важен комфорт, материальное изобилие. И вот в теле это ощущается как бы сбалансированно достаточно. То есть она стремится к балансу, к спокойствию и к комфорту. Неспешность, спокойствие, комфорт, баланс, гармония. Но вот может переедать и баловать себя. Вот здесь такая история. Ну-ка посмотрим. Так, пятерка жезлов. Нам показывают, что-то из тени выходит. The Living. Так, мастер. Что-то здесь еще. Мертвая зона. Творчество. 21 аркан мир. Веди, а не следуй, новый путь, будь лидером. Ну, разложилась энергия по спектру. Постараюсь описать спектрально эту историю. С одной стороны, гармония, ресурсность. С другой стороны, если есть перекос, залипание на, еще раз скажу, на чем-то, что радует, утешает, делает тебя счастливым. То есть тут есть какая-то замена, обязательно должна быть какая-то замена. И на уровне тела может быть нечувствительность к телу, либо к каким-то зонам. То есть почему переедание? Потому что мы не чувствуем насыщения. То есть здесь много вот такого потребительского огня, и вот явно видно, что меры нет в каком-то действии. Вот, например, если восьмерка работает, она может перерабатываться. То есть на уровне тела она идет до конца. То есть есть некая крайность. Ей нужно познать какой-то крайний опыт.
И вот она может загнать себя в такое состояние, когда она продолжает что-то делать, но она не чувствует этого. В общем, не умеет вовремя остановиться. И если ваше тело неосознанно выполняет какие-то, причем повторяющиеся, ежедневные, не на пользу вам идущие действия, обратите на это внимание. Восьмерка толкает человека на познание крайнего опыта. То есть либо мы отрекаемся от чего-то, там все, с понедельника мы не едим мясо, не пьем, не курим, спортом занимаемся. Вот здесь есть такой момент. Либо во все тяжкие. Вот здесь такое впечатление: раздайся море, надо себя баловать. Знаете, вот один раз живем. Здесь вот что-то такое звучит. Крайность какая-то. Крайность и крайняя нечувствительность к этой крайности. Неумение вовремя остановиться. На уровне тела человек себя испытывает, какие-то крайние опыты. Кто-то, может быть, пойдет в... Вот хотя восьмерка не число экстрима, но вот умение доказать себе что-то, знаете, вот что я это могу. Восьмерка может пойти на принцип. Например, она может резко начать новую жизнь. Еще раз говорю, здесь есть такое состояние, воли много, а ощущение гармонии может отсутствовать. Поэтому, с одной стороны, число ощущается как стремление тела к гармонии и балансу. Если восьмерка в плюсе, то это очень комфортное ресурсное состояние. Это очень быстрая регенерация, восстановление и творческий потенциал у тела. То есть ему хочется, телу хочется что-то делать. У него много энергии. Вот это в плюсе. Да? Очень быстрый цикл восстановления. Не хочу сказать, что восьмерка мало спит. Скорее всего, кстати, сон может быть прерывистый у восьмерок, но при этом они, вот ощущение энергоемкости, то есть когда они зарядились как батарейки, они много могут и выдать на гора, много работают. То есть такая сильная энергия в теле на самом деле. И вот если надо что-то дожать, ну вот прямо на принцип пойти что-то дожать, какую-то работу доделать, да, они найдут силы в своем теле, они найдут ресурсы в своем теле, они выжмут все из своего тела до капли. И дойдут, и доделают. Если, например, у нее есть вот это «пообещал», надо сделать, да? То есть они могут, но потом нужно восстановиться. Ну вот такая энергия на уровне тела, прочувствуйте ее. Здесь есть перья, но в то же время умеют балдеть. Балдеть умеют, баловать себя умеют. Ну вот такая энергия на уровне тела. Как восьмерка ощущается эмоционально? Адал, Ихагалас. Ну, восьмерка Ихагалас, мы уже поняли, это что-то такое. Ну, я сказал, вот тут прямо очень эмоциональненько. То есть, ну вот как отрезал, то есть эмоциональненько. Она занимает пространство в доме. Из тени у нас выходят, смотрите, какие карты. Рыцарь Элвин. Но вот смотрите, наводит ужас и страх восьмерка на окружающих и умеет настоять на своем. Повышает голос, может что-то сказать в пылу, рубануть. Но восьмерка считает, что она имеет на это право. Здесь вот такое состояние, как будто бы я имею на это право. А что собственно, такого? Дальше девяточка у нас здесь, зрелость. Что еще у нас выходит? Дар, искренняя забота. Ну да, это все из благих побуждений, естественно.
И здесь вот состояние «я лучше знаю» точно присутствует. Я лучше знаю, и у меня есть опыт, и я вам сейчас все по этому поводу расскажу. Сокровище души тоже про опыт, про то, что у меня это было. Любит ставить себя в пример. 22-й аркан Шут. Здесь по шуту, смотрите, эмоционально проявляется очень непосредственно. Вот понимаете, взрывная непосредственная реакция. Ну, можно даже сказать, что обижаться трудно. Смех громкий может быть, резкая фраза, какая-то порывистость в этом есть. Но в то же время в этом есть доброта, забота и искренность. Звездный поток, кристаллическая решетка, активация, световое тело. Ну вот поточная энергия. Затормозить реакцию восьмерки очень сложно. Если она пошла уже, если она запустилась, то есть она дает быструю, непосредственную реакцию, эмоциональную достаточно, взрывную достаточно, но зато честную, да? Зато открытую. То есть вот есть там внутренний ребенок, который мудрец, да, то есть который с одной стороны все знает, только не летает, а с другой стороны заботливый и желает вас предостеречь. То есть восьмерочка дает очень непосредственную эмоциональную реакцию. И прямо вот тут на правах того, кто лучше знает. Угу. Как ощущается ментально, на уровне мысли восьмерочка? Как она ощущается? Савелла и Кана. Светлая голова. Быстро учится, быстро овладевает информацией. Заметен разум этого человека. Выделяется он на фоне всех остальных. Скорее всего, стремятся быть первыми, отличниками. Тут прям прекрасно. Да, туз мечей. Очень быстрый образовательный процесс. Я же говорю, восьмерки обожают познавать новое. Это прямо их. Вот ментальность, это прямо их. Здесь у нас королева веры. Им присутствует вера в себя. Четверочка. Божественная любовь. Луна. Тяжесть мира, границы нужно отпустить, это не ваша ноша. И дар исправления. Ну, смотрите, на уровне ментала. С одной стороны, светлая голова. Все лучше всех знает, прекрасно разбирается, быстро обучается. И в то же время постоянно в себе сомневается. Вероятно, это признак перфекционизма. То есть, а еще надо подучиться, и еще вот что-то я тут раскопал. И знаете, вот прямо эта фраза «знания умножают скорби». Прямо это про восьмерку. Бесконечное развитие, обучение. И еще надо, и еще, и еще. То есть на уровне ментала постоянное развитие. И мудростью тут она одарена. Еще сквозит такая вот мудрость. Интуиция тут прекрасно еще развита. То есть очень светлые мозги, очень светлая голова. Всегда может дать прекрасный совет. Но, знаете, вот есть такой момент, доверяй, но проверяй. Она перепроверит, она перепросмотрит, она уточнит, и иногда закапывается в это, вот в это все. В это все. Но зато, если она что-то выдаст, можете в этом не сомневаться, это истинно. То есть она ищет истину. Всегда, кстати, подмечает ошибки прекрасно. Потому что замечает мелочи, взвешивает все, постоянно новую информацию гребет. Вот. Прекрасный мозг. Идем дальше. Как ощущается восьмерочка духовно, да, духовный дар восьмерки. Какой же духовный дар? И сразу у нас Вирт и Райда.
А вот это вот и сочетание, то есть это первопроходец, первооткрыватель, ей хочется все время идти вперед. Вот это ее духовный дар. Это реформатор, это ну вот продвигатор каких-то новых идей, дар приятный сюрприз, император, управленцы прекрасные. The Maiden, дар заботы, шестерочка мечта, дар истина, четверочка чаш и истинная картина мира, энергия плеяд, глобальное видение, новые идеи. Ну, тут абсолютно все понятно. Больше всего восьмерки любят управлять, брать под контроль. Они лучше всех знают, как надо. Но это так и есть, потому что они все время учатся, как мы увидели, они все время познают новое, но они не лишены романтизма. И из них получаются прекрасные руководители среднего и более высокого звена. Но это заметные натуры. И вот часто, видите, тут истинная картина мира, дар истина, да, то есть они знают истину. Немножко им присуща вот эта вот ноточка «знания умножают печали», да, «горе от ума» немножко, в них есть такая нотка. Вот, но тем не менее, дар структуры, я бы еще сказала. Никакое знание не может быть в хаосе, да, то есть вот у них дар все структурировать, все упорядочивать, потому что неупорядоченная информация – это вообще не информация, да, хаос – это не информация. Поэтому вот у них все подвергать структуре, анализу, упорядочивать, отбрасывать ненужное, ну прям светоч мысли. То есть они, еще раз хочу подчеркнуть, они лучше знают. И это правда так. Они лучше знают, как надо. То есть если вы сомневаетесь, спросите у восьмерки. Восьмерка вам скажет, как надо. Они лидеры, они предводители. Их ведут высшие силы. Видите, тут Вирт и Райда. Их ведут высшие силы, они интуитивно это чувствуют свою миссию. Мы все сейчас смотрим в плюсе. Дар, вот чувствовать, что тебя ведут, и ты ведешь. Да? То есть это такая вот лесенка в иерархии света. И они прекрасную связь чувствуют со своими учителями. Отлично. Дальше мы смотрим миссию. А какая же миссия? Это у нас духовный дар. Это у нас духовный дар. Какая же миссия энергии восьмерки? Сразу Манас и Ингус. Смотрите, это перевод, квантовый скачок человечества на новый уровень, трансформация опыта в ресурс. Это прогрессоры, то есть они улучшают мир, себя, во-первых, в первую очередь, да, все вокруг себя. И они всегда знают, что можно лучше и как это сделать. Их прекрасно можно запустить куда-то, куда надо, вот, например, знаете, что-то разрушенное возродить. Вот они придут, они наведут порядок, они все это структурируют, упорядочат, найдут ошибку и возродят. И будет город-сад. Понимаете, что-то вот в этом духе. Так, ловушка компенсация. Пятерка мечей. The shadow of the past. Тени прошлого. Шестерочка компромисс. Что тут у нас еще? Императрица. Дар идет общение. И вот такая карта удовольствия. Энергия Венеры, наслаждение, вкус жизни. Еще раз, их миссия сделать мир счастливее, комфортнее. Именно они работают с 3D-материей по императрице.
с учетом опыта прошлого. Вот здесь очень много они знают о том, как не надо делать, во-первых. То есть они могут структурировать опыт, отбросить лишнее, то, что не работает, оставить то, что надо. Они на связи с высшими силами, у них прекрасная интуиция, поэтому их миссия — возрождать. Возрождать, родить, оплодотворять, сеять и смотреть, как это все произрастает. Причем, видите, здесь прямо Венера. Символ императрицы — это Венера, и еще и карта удовольствия, энергия Венеры, наслаждение, вкус жизни. Как сделать мир гармоничным, счастливым. Но они умеют балдеть, не напрягаться. Им хочется, чтобы все было красиво. Им хочется, чтобы все цвело, благоухало, сияло чистотой. Да? Они работают с энергией планеты, прекрасная связь с Землей, возрождают мать природу, да, заботятся. Их миссия — поднять и возродить. Работа с водой, океанами. Вот у них много энергетики, кстати, которая тяготеет к воде. Они очень любят воду. И я думаю, что восьмерки обязательно будут озабочены очисткой, например, воды, высадкой деревьев, очисткой воздуха. Вот экология. Как сделать мир кристально чистым. Как убрать какие-то отходы производства. Да? Вот они занимаются переработкой и очищением с учетом опыта прошлых поколений. У них есть знания, они знают, как это сделать. И если их допустить к управлению, представить себе, что нами бы, нашим миром пришли бы управлять такие люди, то очень быстро все сияло бы чистотой, кристальной какой-то, да, светом, любовью, вот, кайфом каким-то, все бы прямо, ну, мир сиял бы просто. И вот гармония с планетой, с природой. Все экологические, пацифические, гуманитарные проекты, мир во всем мире, наладка связей, контактов, дипломатия. Видите, у них женский аспект, они возрождают женский аспект. И все, за что отвечает женский аспект, здесь очень важно. Поэтому им претит всевозможное, да, борьба, война. Здесь вот человек, как гуманный, да, гуманный человек, который развивается, духовно развивается и растет во взаимодействии с материей, да, во взаимодействии со своим телом, с родом, с планетой, на которой он живет, в гармонии, любви и балансе. У них есть эти коды, и у них есть эта миссия. А сейчас мы посмотрим, что такое мастер-число 3 восьмерки. Что такое, когда энергия восьмерки, ну, вот так концентрируется, да, повторяя саму себя. Феху и Беркана. Энергия изобилия. Прям вот изобилие — это я. Действительно, код в том числе и денег, и здоровья, и долголетия, здорового потомства, вообще перемен к лучшему. Здесь прям настолько благополучные руны у нас выпали, что мы понимаем, что 3 восьмерки запускают энергию, ну, прямо благополучия, изобилия, процветания. 13-й аркан — смерть. The Shapeshifter, оборотень. Троечка — руководство. Что еще здесь у нас идет? Исток. Замечательная карта исток. Что еще? Дар, страсть.
Ну, тут даже карта выпала, процветание. Представляете? Процветание. И здесь у нас пустота. Остановись, приветствуйте зиму, космическая луна. Ну, смотрите, это материализация в чистом виде. То есть, смотрите, из ничего, из пустоты, из чистого потенциала, из вот этой серединочки восьмерки возникает любая материя. Абсолютно. То есть это потрясающее число 3 восьмерки, которое запускает материализацию всего, что соответствует кодам гармонии и любви во Вселенной. Все, что гармонирует с истоком. Это энергетика любви, страсти, чувственности. Второй энергоцентр здесь очень так вот. Недаром вот все время вода, вода, да, энергия воды. Ну, очень классный код на самом деле. Это самовоспроизводящая энергия. Еще раз хочу повторить, что вы можете использовать 3 восьмерки, это мастер-число, для того, чтобы запустить что-то с нуля. Вот у вас нет ничего, вообще ничего, никаких предпосылок нет для создания чего-то там, своей идеи, да? И вот вы из ничего можете создать все, что угодно. Это мастер-число, которое способна из нуля, да, создать целый мир, из себя, из своей любви, из своей чувственности, из любви к материи, из любви к матери планете, да, во взаимодействии с ней, из соединенности со своей эмоцией, страсти, нежности. Преобразить все вокруг можно при помощи числа 8-8. Очень быстро материя преображается, восстанавливается, исцеляется. Здесь можно восьмерки использовать по-разному. Достигаются абсолютно любые результаты. Феху и Беркана. Кто знает руны, тот понимает, что лучше рун для благополучия, процветания просто нет. Миссия человека с мастер-числом 888. Обладатель ли вы такого мастер-числа или нет, нужно брать из ченнелинга. Если это тайна для вас, я приглашаю вас на личный индивидуальный ченнелинг. Также можно соединиться с мастер-числом 888, если на то есть воля высших сил. И это тоже можно сделать через ченнелинг. Кому нужна личная консультация, мои контакты есть под этим видео. Итак, миссия Кана и Дагас. Несущий свет туда, где темно. Прямо вот первопроходцы. И тоже дар секс, смотрите, дар любви. Дар проникать туда, где нет еще света разума, света познания, да? То есть вот прям какое-то вот ощущение фонарика такого, светлячка, любопытного существа, который идет и познает все новые и новые варианты опыта. Мне кажется, что большая смелость на самопроявление в восьмерке есть. Она делает это с энтузиазмом, с радостью, с ощущением кайфа. То, что для других страшно, идти в новое, в неведомое, некомфортно, в темноту, в небытие. Для миссии человека с мастер-числом 3 восьмерки только так, а не иначе. Ну и, конечно же, 6-й аркан влюбленный, как я его ждала. Любовь спасет мир, да. Это те, кто несут любовь и свет, коды Вселенной. Да, вот большая задница нам показана. Это про то, что идут туда, где может быть некомфортно, неудобно, нехожено, непознано, страшно и непонятно, как там существовать. Но восьмерки туда идут. И вот миссия человека — проложить путь туда первым,
Первым. Процветание. Они несут, смотрите, они вообще сеятели, они работают с материей. Поэтому я думаю, что миссия человека с мастер-числом 888 – это предвидеть в том числе кризисные ситуации и спасти человечество от вымирания. Для них очень важны такие темы, как продление рода, экология, продукты питания. Они думают о том, что будут есть люди через 10 лет, например. Вот все думают, что я буду есть сегодня, да? А миссия человека с мастер-числом 888, да, вот позаботиться о будущем, о будущих поколениях. Они об этом думают, о людях. Ну, маг. Первый аркан. Вы представляете, то есть это, в принципе, про ответственность. По магам идут люди, которые берут на себя ответственность за то, что оставят после себя. Понимаете? Поэтому они стремятся гармонизировать максимально мир и оставить его в чистоте своим потомкам. Антикризисники думают вот об этом. Забота, дар забота, ну, само о себе говорящее. То есть маг, влюбленный, забота, процветание, здесь все про это. Глубокое исцеление, энергия Арктура, физическое и эмоциональное исцеление. Итак, миссия человека с мастер-числом 3 восьмерки. Они берут на себя ответственность за то, что происходит сейчас вообще во всем мире с человечеством, и простраивают лучшее будущее. Не забываем, что восьмерка прекрасно материализует лучшие сценарии, да, оптимальные сценарии развития ситуации. Вот. И по магу они прекрасно осознают свою роль в этом процессе. То есть маги — это те, кто знают, что им даны все права, все ключи влиять, воздействовать на сознание людей, предупреждать их о том, что может быть, если не изменить сейчас, позаботиться о настоящем и о будущем. Вот это их миссия. И все это связано с реальными, практическими, такими выживательными состояниями продления рода, да, и так далее. И врата 0808, которые нам предстоят и которые повторяются ежегодно, если вы смотрите это видео уже после врат 0808, то в любом случае они повторятся. Посмотрите, пожалуйста, что нам предстоит во вратах. И также учтите, что медитация есть в записи, и если резонирует и хочется раскрыть в себе эти коды, вы можете взять ее в записи. Итак, врата 0808, что откроется? Урус и Вонья. Радость жизни, бытия. Нижний поток, материнская энергия, сексуальная энергия, доходящая до сердечной чакры, открывает поток радости бытия. Вот этой кайфовости, осознания того, что у меня есть этот миг, это жизнь, этот дар быть человеком. Ловушка отречения. Что у нас еще из тени выходит? The Prince of Light. Здесь, знаете, какая история? Нежелание принимать вот эту вот ответственность за то, что происходит в этом мире. Восьмерка чувствует свою причастность к тому, что происходит в этом мире. Ты посланец, ты тот, кто несет свет. И вот нежелание светить, нести этот свет и брать ответственность за это то, что будет выгружаться. Потому что каждый из нас имеет дар светить. Каждый из нас. И почему мы не светим порой? Мы просто не берем за это ответственность. Нам кажется, что это наша жизнь, и это наше личное дело. Радоваться нам или огорчаться, светить нам или не светить. Но врата 0808 говорят о том, что ты не один в этом мире. И будь, пожалуйста, ответственен за свою эмоцию. Ты оставляешь эту эмоцию в поле планеты Матери.
Позаботься об экологичности своих эмоций, о своем проявлении, о том, что ты несешь в этот мир. Паж монет, исцеление, облегчение. И 20-й аркан суд, очищение и прыжок. Энергия Андромеды, приключения навстречу переменам. Ну что, прекрасные врата 0808 позволяют нам неким образом исцелиться, очиститься благодаря нашему соединению с сердцем Матери, сделать такой прыжок веры навстречу с нашим, скажем, бессознательным, подсознательным, проработать всевозможные страхи и блоки, которые удерживают нас от нашей миссии служения другим людям. Открытие парапсихологических способностей, целительских способностей, дара исцелять, возрождать, потому что все это присуще восьмерке. То есть если вы исцелены в достаточной степени сами, то тогда эти врата для вас, как для будущего целителя, учителя. Здесь можно пройти посвящение на то, чтобы начать помогать людям, возрождать планету, идти к новому, навстречу переменам, навстречу приключениям, нести этот свет в мир. Ну, замечательная энергия восьмерки, она быстро перерабатывает опыт, убирает негатив, оставляет, так сказать, только вот ядрышки, да, золотые, и возрождает нас, наполняет, насыщает. Прекрасно. Я думаю, что если резонирует, если вам хочется самому очиститься, возродиться, исцелиться, либо включить в себе дар помощи другим людям, если вам хочется включиться в какую-то деятельность, связанную вот именно с возрождением планеты, если вы, кстати, хотите вот тут прям по-серьезному исцелить свое здоровье, восьмерка, кстати, вам очень-очень поможет. Здесь такая здравая энергия, жизненная сила в ней есть, материнская, мощная. Почувствуйте ее через меня. И я хочу вам положить напоследок значок нашей группы Беркана. Это наша группа практиков, работающих на местах силы. Я вас приглашаю в наш круг, в поле нашей группы, нежное розовое поле любви Беркана. Ведь мы одна семья, одна душа и одно сердце. С вами была Иная, и мы всегда получаем то, чего желаем. До скорых встреч. Пока-пока.